привет. У нас опять погода поменялась. Дождик. 0 у нас. В общем, гололед. Петухи наперебой поют. Видите, как скользко. Сейчас надо все вот это мне там посметать метелкой. Тут вообще в этом дворе он Васьки шел. Сейчас буду убирать. Скользко. Под навес спряталась, чтобы ветер не так дул. Потому что мороз небольшой, у нас ветер. Прям сильный ветер и холоднее. Вчера особенно холодно было. Да и сегодня. В общем, не так холодно было, когда мороз был. Сейчас вообще холодно, потому что ветер. Картошку перебирала в подвале. Мелкую. Коровам. Курам тоже даю. Прям целую бросаю. Чтобы занятие было, чтобы не замерзали. Они туда-сюда клюют, гоняют по двору. Смотрите, какая сосулька. Как показать? Не видно. Или видно? В общем, вон она. В детстве помню. Такие сосульки. Но это грязная с сарая. Ой, попоели мы их. Такие черные. Надо идти отмывать, потому что картошка грязная. Картошка грязная, я хоть и в перчатках, но все равно набивается. Ну, сейчас щеткой зубной старой почищу. Нормально будет. С мылом. Еще хочу сегодня зарубать пару уток. Не знаю, если погода позволит, потому что холодно очень. У нас ветер. Может, в сарайке где-нибудь, чтобы в дом не тащить. В доме не люблю утками заниматься, потому что столько мусора, потом столько этого от них. Пуха вот этого, да и запах все равно, ну, не знаю. В общем, я все время этим занимаюсь на улице. Вчера, позавчера пробыла в городе. Ну как, позавчера в больницу ездила после обеда. Кушать приготовила, уехала. Вечером уже поздно приехали. То туда, то сюда, в общем, ну, поздно. Вчера тоже. То пенсионный фонд надо было мне заехать там по делам, оформить бумаги. Потом к зубному поехала. Один зуб полечила, один направил на рентген, потом поехала рентген зуба сделала. Теперь еще 3 раза ехать, ну как минимум 3 раза. Потом видно будет. В общем, на 3 раза записалась. Больше переживала, боялась. Укол сделали, оказалось, уже зуб леченый был. И нерва не было. Но все равно мне так спокойнее с уколом. Сразу нос занемел, полноса и губа верхняя. И, ну, естественно, зубы тоже. Хороший доктор, обходительный. Так что... нарастил, запломбировал, в общем, все как надо. А я сейчас еще хочу, в общем, пойду руки вымою хорошо. И хочу коржиков сделать. Вчера налила молоко утром. И забыла в холодильник поставить. Ну, естественно, потом уже не стала ставить. Думаю, пусть на кисляк будет. Там немножко, меньше полбаночки, 1,5-литровой. Коржиков хочу сделать. Давно что-то коржиков не делала. Не знаю. В общем, пойду заниматься. Мела сейчас. Вчера вот не подмела вечером, потому что поздно приехали. Да и не до этого было. А ночью оттепель и дождь. И 0 сейчас. Вот гололед. И все, вот эта солома, это вся примерзла. Никак не отметается. Ну, передают до 4 тепла. Пусть потом... Ой. Ой. Петухов надо край убирать. Курятники надо чистить. Ну, видите, что? Ну, пусть после обеда. Петух красивый. А курочка вот летом, не знаю, что с ней случилось. В общем, ее не стало. Молодец.
молодец. И не стала ее убирать. В общем, дала ей шанс на жизнь. Но она не выжила. Долго. Она вроде бы и начала подниматься на лапки, но все равно что-то там случилось. Я не знаю, болезнь может какая. Ну, из курей больше никто не заболел. Ух ты! Какие голосистые. Одна проблема. В гнездах сидят. Вот 6 гнезд я им намащиваю, чтобы чистая солома была. Они все равно сидят. Тут подметаю, надо что придумать, чтобы вот это, в общем, закрывать, чтобы они туда не садились. Ну, я крылышком подметаю, удобно, там хорошо, и выгребаю, в общем, все, а потом уже тут надо чистить. Это тоже старый петух, напыженный. Молодец. Еще же он 3 индаутака. 2 надо убрать, 1 оставить. Петухи, кстати, некоторые приморозили себе гребешки. Вот этот, который сейчас спел, приморозил себе гребешок. Делал. Ну, видно, оно беленькое по краям. Сейчас уже почернело, конечно, у некоторых гребешки такие примороженные. Вот этого тоже он примороженный. Это мой любимый. Красивый такой. У них даже перья отличаются. Вот пух сам вот это. Видите, какой он? Пушистый весь. Уток много. Сейчас зерна надо курам добавить. Столько зерна много уходит. 1 утка, 2 инда. А еще где? Еще же была. Сейчас надо искать. Ой, испугалась. Думала, улетела. Индаутки. Так ши утки. Вон она под прицепом сидит. 3 уточки. Вон, хлюпаются как. Петухов много разных. Ой! Ой, мамочки. Ой, поскользнулась. Невозможно. Прям вот это на телефон не видно. Ну, вот этот снег, где билет, как, в общем, как каток все. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вот это тоже красненький петух. Все, я сбилась. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, под ноги надо смотреть. 10. Так, 1 туда пошел, я его запомню. Так, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15 насчитала я. 15. Это все куры там. Ну вот этот серый, старый, самый... Ай, мой любимый. Он самый старый. И вот этот. Но они, по-моему, ровесники. Не ровесники. Этот еще старше. По лапам видно. Вон он уже. Он, кстати, лидер всегда был. Этого забивал. Я думала, он не выживет осенью. Потом что-то случилось, не знаю, что. Ой. Этот победил вот этого, и все. Все стало на свои места. Перестали драться.